Погнали, подъехал X5, Е70 кузов. Жалобы на стук. Стук где-то внизу. В общем, определили, что в раздатке стучит. Походу, подшипнику. Камана. Арина. Да. Салам алейкум. Салам алейкум. То есть сейчас, какой фронт работы? Фронт работы, снимаем раздатку. Дальше. Определенной скорости стоит стук. Угу. Видимо, подшипник на кардане. Разберем, дефектовку сделаем. Будем снимать, покажем. Отлично, отлично. А так пока разбираем. Окей, все. Да. Значит, вернемся. Ну а кардан здесь в каком состоянии? Давай посмотрим. Вот этот, да? Ну, можно поставить дефект, чтобы не Да, знали? конечно, крестовины уже разбиты. Они все. То есть Так разбиты, что, да? так что оригинале поставьте китайские карданы, не ставьте китайские карданы. Это китайский, да, стоял? Да. Понятно. А с раздаткой? С раздаткой все нормально, подшипник разбитый был. Ага. За счет того, что кардан разбитый и подшипник разбил. Ага. То есть кардан уже уничтожил, да, соответственно, подшипник. Да. Заменили, поставили. Да. Вот она, раздатка. Уже на месте. Все монтируется и будет выезжать. Так, ставим кардан. Тот, который меняли. Ставится БУ оригинал. Пыльник поставили на месте. Вот так все это выглядит. Затянет, зальет масло и будем проверять. Потом масло и что, проверка, да, будет? Да. Да. Готов, выезжает. Бумер готов.